Всем привет, друзья! Это видео я записываю без сценария, без подготовки, но с четким пониманием, для чего это нужно. Вы задавали очень много вопросов по поводу того, почему я решила взяться, так сказать, за себя, начала интересоваться психологией. Отвечу коротко, может не коротко, как получится. В общем-то, психологией я увлеклась, скажем так, не 3 дня назад, как вы видели там по историям ВКонтакте, в Инстаграм, намного раньше, и дисциплиной я также увлекалась намного раньше, и трекер привычек у меня когда-то был, и тайм-менеджмент у меня прям все четенько-четенько было. Но в связи с последними вот этими событиями, что Палыч остался без работы, очень сильно это переживал. И я, конечно, тоже сопереживала, куда без этого. У меня такой провал случился во всех моих сферах. Я ничего не успевала. Я понимала, что я куда-то качусь в какое-то, извините, днище, в которое я категорически не хочу попадать. Поэтому было мной принято решение. Нет, на самом деле это случайно где-то в рекомендациях попался мне вот такой вот ежедневник. Это ни в коем случае не реклама, а просто для людей, которые оказались вот в такой же ситуации, а может даже и в другой ситуации, может вообще без ситуации. Просто погуглите, посмотрите отзывы. Мне просто попался этот ежедневник, и я решила, что мне оно надо срочно, что без него я никак не смогу изменить свою жизнь. Хотя на самом деле, в общем-то, если следовать какой-то дисциплине, то жизнь будет без всяких таких вот казусов. Ну, пробуем, тестируем. В общем, мне нравится. Я ввела в свои утренние привычки уже зарядку, обливание холодной водой, на которые я последние несколько месяцев точно забила. У меня и раньше были такие провалы. То есть то что-то делаю, потом забиваю, но как, наверное, и у всех. Раньше я по этому поводу очень сильно переживала. А теперь я на это тоже забила, получается. То есть, ну, не делаю. И где-то поймала себя на мысли, что чем дальше и больше я забиваю, тем куда-то ниже качусь. Откатываюсь назад. Мне это не нравится. И думаю, что вот этот ежедневник, я еще не начала его заполнять, я еще пока только читаю его. И он дает свои плоды. Уже я могу чувствовать, что мое состояние меняется в лучшую сторону. Я стала не такой раздражительной, я стала более дисциплинированной, и надеюсь, что это все сохранится. Вот этот ежедневник, он рассчитан на 5 месяцев. Здесь надо, сначала идет теоретическая часть, 80 страниц буквально тут теории, которую я читаю очень медленно, возвращаюсь назад, где-то перечитываю, где-то делаю какие-то пометки, в истории тоже выставляю для себя. Это больше, кстати, сделано для себя, чтобы я потом в случае чего сразу в хайлайтсы куда-то заглянула и увидела, как я к этому шла, как я менялась. Это же интересно всегда для истории. И потом здесь, когда вот все уже прочитано, здесь надо приступать к заполнению этого ежедневника. В общем-то, у меня же камера без фокуса, поэтому ничего я вам тут показать не смогу. Здесь надо 3 минуты утром заполнять и 3 минуты вечером. И на каждый день еще вот такие всякие мотивирующие цитаты. Ну да, не получится мне вам сфокусировать, показать. Возможно, вот вставочку сниму, подсниму и сделаю, как он, что из себя представляет, потому что в интернете я, в принципе, не видела даже, как выглядят страницы.
И когда купила уже, тогда рассмотрела, и мне понравилось. До этого у меня был отрывной календарь в том году, но что-то он какие-то бешеные деньги стал стоить на Wildberries, около там 1500. Там тоже на каждый день какие-то мотивирующие такие цитаты. И я, честно говоря, пожалела денег, а вот эта вот книжка стоит порядка 500 рублей. И на полгода ежедневник красивый, в тканевой вот в такой вот обложечке. Его приятно брать, пахнет книжками. Все как я люблю. Странички такие плотненькие, хорошенькие, не газетная какая-то тоненькая бумага. Повторю еще раз, это не реклама, это просто такая дружеская рекомендация, просто присмотреться, вдруг вам зайдет. Вот мне как бы пока заходит, но я еще даже не начала его заполнять. Но уже какие-то привычки у меня внедряются. Даже пришлось скачать трекер привычек. Тоже сейчас здесь покажу, как он выглядит. Тоже очень такая, кстати, классная, удобная вещь. И можно понемножку внедрять полезные привычки и избавляться от вредных. С помощью трекера вот эти вот галочки ставить. Можно обычно на листе бумаги даже это все сделать, там где-то в книжке, ежедневнике. И даже на Wildberries продаются вот эти трекеры привычек. Но если вы, в общем, к чему я это все снимаю, ребята, если вы решили, что вы куда-то там откатываетесь назад, не обязательно там в какой-то полном днище, если вы в полном днище, возможно, вам уже требуется помощь психолога. Если вы чувствуете просто, что вы немножечко как-то застопорились, откатились назад, то, пожалуйста, трекер привычек, вводите новые хорошие привычки. Ежедневник вот этот очень, какая-то там другая мотивирующая литература. Здесь, к сожалению, я посоветовать ничего не могу, потому что особо ничего не читала. Нет, я читала Лобковского «Хочу и буду». Тоже, кстати, мне очень зашло. Ну, Карнеги, естественно, что-то там вот из такого. Да на самом деле много что я читала, даже как-то и не запомнила. Видимо, оно особо какого-то такого не отложилось у меня в голове. Может, как-то это очень, наоборот, легко у меня все переработал мозг и пошел дальше, как говорится. В общем, ребят, всем нам движение вперед, не останавливаться. Как говорится, ни шагу назад, но иногда говорят, что надо упасть на самое дно, чтобы как следует оттолкнуться. Я думаю, что доля правды в этом есть. Всем нам позитивчика, всегда оставаться такими же яркими, красивыми, улыбчивыми и идти к своей цели. Не любым путем, но самым продуктивным и самым запоминающимся, и чтобы это доставляло нам какое-то удовольствие. Не сама цель, а именно процесс достижения этой цели, чтобы нам всем был в удовольствие. Ну, все, как-то так.